Спасибо большое, мастер, за такие ценные знания. Через эти знания я смогу совершенствовать себя, через себя общество в целом. Ну, вкратце. Большое спасибо. Пожалуйста. Помнишь, Сергей заметил, да, он сильно меняется в течение года. Помнишь, первый раз мы первый этаж занимались, да? Вот, во-первых, так скромный, очень скромный мальчик, теперь, да, сидит на углу, прячется, да. Вообще, заметил, да, изменение такое, да? Далее чувство себя тоже какое-то немножко меняется, что-то далее речь не можно описать, что Более здоровым. здоровый, да. Ну, спасибо, тоже здоровый тебе. Спасибо. Да.